Are we intelligent? Мы умные? Нет. Are we intellect? Мы интеллект? Yes. Yes, because we discriminate. Now, who is that intelligent we have to understand? Тогда мы должны понять, кто же тогда умный. That is spirituality. И это и есть духовность. Have you understood now? Поняли, нет? Where I am coming and where I want to throw the light? Теперь можете догадываться, куда я вообще веду? Now I am explaining about the state of duality. Сейчас я говорю о двойственности, о As состоянии in двойственности. science, they try to understand why it was kinetic, how the kinetic transformed into potential, and how that potential resulted into thermal. Вот как в науке они пытаются изучить, как появилась кинетическая, как она преобразовалась в потенциальную, как она дальше стала термальной и так далее. It is a core of study of three elements. Все это изучение, ну то есть базовое трех элементов. So the nature was one, Природа это одно, and the objects, that is animates and inanimates, are the second element. это одно целое, как единство, да, а дальше объекты, это живые и неживые существа, это второй объект. It functions are the third element called thermal energy. А третье, это вот то, что совершает эти существа, это называется термальная энергия. And the net consequences of those thermal energy has become the gravitational energy. И как результат всех этих действий термальной энергии This was the стала analysis by гравитационная the энергия. physicist. Это все, что анализировали физики. Similarly, in Потом в spirituality, духовности. the non-existent, Несуществующий. which has been named as kinetic in physics. Вот его называют кинетической энергией. Non-existent. The term Несуществующий. itself splits into two. Смотрите, сам термин, да, несуществующий, это кинетическая энергия в физике. I can make you easily understand this concept. Я могу вам очень легко дать What is понять, non-existent? что это за концепция. Что значит несуществующий? Generally, if you see the term, Если мы будем рассматривать этот термин несуществующий, it has no sense. то у него просто нет смысла. What is Он лишен смысла. non-existent? Что значит несуществующий? Either you say existent Или надо сказать существующий, or you say dead. или сказать мертвый. But why you describe it as non-existent? Но почему именно термин идет несуществующий? So it is existing Это значит, что он существует, but invisible. но он невидим. What is invisible is been named as non. То, что невидимо, это и называется частичка не But отражает. still it Несуществующий. exists. Он существует, существующий. How it can exist Как он which может is not существовать? visible? Как он может существовать, и при этом он невидим? Yesterday I quoted, Вчера я приводил цитату. can you see your energy, that spirit in your body? Я говорил, можете ли вы увидеть свою энергию в теле? Can you find out where it dwells from top to toe? Можете ли вы понять, где она находится, в каком No. месте вашего тела, от макушки до Since кончика it is пальца? invisible within your body, Так как она невидима в вашем теле, but it can be sensed. но ее можно почувствовать. Sensing is existence То есть вот чувствование это и есть существование. and invisible is not. А существование, да, существующий. А невидимое это не. Вот это не и существующий. So it has become non-existent. Теперь это стало Or несуществующим. То есть невидимым. Visible, but it is within, so you can't see that. Оно видное, ну как видимо, но оно внутри, поэтому не можем увидеть. So that Supreme was like non-existent, То есть Всевышний был как несуществующий. which was in the state of Sthita Pragya. Он находился в состоянии стита. Sthita, it exists. Стита существует. Where it exists, nobody knows. Где он существует, никто не знает. But through sense, they could able to find out, yes, some energy is existing Но within me, посредством чувств он смог понять, да, какая-то энергия внутри меня пребывает. which provokes me to think, Это провоцирует меня думать, which provokes me to act. провоцирует меня действовать. So this kind of process has been И named подобный as процесс называется non-existent. несуществующий. Okay. Now that non-existent has come into existence, Теперь несуществующий проявился, стал существующим. but in invisible state. Но в невидимом состоянии. Am I not contradicting my version? Вы не видите противоречия в моих словах? Несуществующий стал существующим, Yes. но невидимым.
Can you understand? No. The non-existent you can understand to some extent. Ну, теперь вы чуть-чуть понимаете, что такое несуществующее. The energy which is То есть within это- your это body, энергия в вашем теле, which you да, can't see. которую вы не видите. Okay, it is existing there, Она там существует, but invisible to your eyes. но она не видна вашему глазу. That is non-existent. Она Clear? не существующая. But how it come into existence? Но как она приходит к существованию? So it is identifying itself, Она начинает себя идентифицировать. but still it is not visible. Но тем не менее она продолжает оставаться невидимой. That identification through the sense. То есть вот это идентифицирование посредством чувств. When you sense something, it means it has a form. Если вы что-то чувствуете, это означает, есть форма. That form has been named as rupa in Sanskrit. И форма на санскрите звучит как рупа. You are giving a form to that thought. Вы придаете форму своей мысли. Этой мысли. So that energy now transformed into thought. Теперь энергия трансформировалась в мысль. Now it has got a form Теперь есть in the форма у form нее. of thought. Теперь есть форма мысли. Это форма. Before that, А до этого it was mere energy. была просто энергия. Before understanding that it is an energy, it was dead. До того, как она поняла, что это энергия, она была It мертвой. was like a dead Это instrument. просто был как мертвый It инструмент. could not analyze itself what is it. Она не могла проанализировать, что она есть. When it tried to understand that I am energy, Когда она пыталась понять, я энергия, but still I am invisible Ну, to всё. myself, но я продолжаю быть невидимой для самой себя. then that sense has been named as non-existent. И вот это чувство называют как несуществующее. When that thought provocation has started, Когда началась провокация вот этой мысли, so from non-existent it converted itself into a thought form. теперь несуществующий преобразовался в форму мысли. У него Now форма this мысли. thought has multifunction И теперь у мысли много всяких действий, quality. What is качеств. Какие? what kind of quality Какие decides качества? the multifunction quality? Что это значит многофункциональная мысль? Different thoughts. Разные not one мысли. thought. Это не одна мысль. One cannot have one thought, Мы не можем иметь одну мысль. several thoughts. У нас несколько мыслей. And the thought will be followed by one after the other like a chain. И одна мысль следует за другой, как цепочка. As I said, Как я сказала, who am I? кто я? What is supporting me? Что меня поддерживает? If something is supporting where it is existing, Если что-то меня поддерживает, где оно why I существует? fail to see that existence? Почему я не вижу это существование? Even if it is functioning in non-existent state, Если это даже действует what can be the quality of that energy? то каково качество этой энергии? So this kind of chain of thought Вот этот процесс такой, цепочка мыслей, is like a возникает. form of thoughts. Это и есть форма мысли. Now different forms have come. It is not one form. Теперь это уже не одна форма, а много So форм. the chain of thoughts are recognized as different forms. Теперь вот эта цепочка мысли, это и есть разные формы. This different form of thoughts has been named as thermal energy. И вот эти разные формы энергии, их называют термальной энергией. Understood now? Понятно теперь? Clear? Все ясно? Clear for you? Вам понятно? And the consequences of those thermal energy. А последствия вот этой термальной энергии, What is that? что это? Now in spiritual terminology, let us understand. Ну, давайте рассмотрим с точки зрения... Who is духовной. supporting me? I don't know. Кто меня поддерживает, я не But знаю. somebody is supporting me Но кто-то меня for поддерживает, my existence. чтобы я существовала. Otherwise I will die. А иначе я умру. How it functions inside Кто там внутри работает? and Как он what действует? it provokes to function. И как, что... What provokes to function? Function. Ага, что заставляет его действовать? So when I try to analyze deep, Когда я все ухожу внутрь, ну как, больше все детально анализирую, then I come to the то я conclusion прихожу к it is заключению, not in my hand to analyze it. что я не могу, это не в моих But it is силах present. проанализировать это. Но это присутствует Because во of мне. its presence, I could able to sustain. Благодаря присутствию этого во мне я могу This much существовать. of understanding I am having that some existence is within me which is supporting me. То есть я вот понимаю только то, что что-то во мне есть, и это меня That поддерживает. final conclusion И это окончательное заключение. is the gravitational energy. Это и есть гравитационная энергия. What gravitation? Что такое гравитация? I was attracted by all chains of thought. Меня привлекали все эти формы мысли.
who is supporting me, Кто what is меня supporting me, поддерживает, how it что меня functions, поддерживает, and what как is the это final действует, conclusion of и this кого energy. заключение All этой this chain энергии. of thoughts, finally when Вся it эта цепочка мыслей, subsides, когда она now утихает, I am tired. все, я устал. I cannot think about Я не this. могу больше об этом думать. But whatever, whomever is supporting, let it support. Хорошо, кто-то меня поддерживает, пусть дальше поддерживает. I'm exhausted. Я устал, я That- выдохся. Exhausting is the gravitational energy because you've been dragged through your thoughts to that extent То of есть exhaustion. вот то, что вы устали, вот эта усталость, эта гравитационная энергия, вас просто как протащили через всю эту цепочку этих форм мыслей. And the final conclusion is what? И дальше к какому окончательному Now I заключению should приходите? stop my thinking process. Все, хватит мне думать, I should give some rest to my mind, надо отдохнуть моему уму, and I should be in peace. и мне нужно побыть в покое. When you go back from that gravitational force, Когда вы возвращаетесь из этой гравитационной you силы, withdraw yourself from that of potential вы отстраняете себя от потенциальной энергии, and that of thermal, вы отстраняете себя от and термальной you be энергии, like a dead instrument without any thought. и вы становитесь как As a легкий инструмент kinetic без всяких мыслей, как вот кинетическая энергия, неподвижная. So when you withdraw yourself from discrimination, Когда вы thought processing, Когда вы себя полностью отстраняете от You become a развлечения non-existent и again. процесса мышления, вы становитесь несуществующим. You become non-existent. you become non-existent. Вы становитесь несуществующим. So non-existent is the one, Несуществующий один. thought is the two, Dальше пошла второе, номер два, это мысль. and consequences of А thought последствия мысли это три. is the three. So the non-existent is the deep sleep state, То есть несуществующее это состояние глубокого thought сна. is the dream state, Мысль это состояние сна, and состояние consequence видения. of the А последствия мысли is the conscious state. это уже состояние бодрствования. In conscious state only you can enjoy the pleasure and pain. Только в сознательном состоянии вы можете насладиться болью и удовольствием. In dream state you cannot enjoy, В состоянии сна вы не можете наслаждаться. but you feel like enjoy. Вам кажется, что вы It наслаждаетесь. is mere feeling only. Это только чувство. But it is Вам not real. кажется, но это The нереально. reality comes only in the conscious state. Реальность приходит только в состоянии бодрствования. In dream state, it is mere thought. А в Feeling. состоянии сна просто это мысли, это какие-то чувства. And in deep sleep state, А в you состоянии withdraw both. глубокого сна вы полностью You отстраняетесь never от всего этого. experience Вы не получаете никакого опыта and you never feel. и ничего не чувствуете. Understood? Это понятно? Clear? So, what the nutshell of this topic is, Дальше вкратце. В чем, whether you take science or whether you take spirituality, вот я хочу этой темы я хочу сказать, ну, относительно духовности и науки. the one has become three, То есть один стал тремя, and three becomes one. а три становится одним. How? Как? Now you answer. Теперь вы ответите. I explained very Все, я clearly. очень ясно все объяснил, теперь вы объясняйте, кто понял. How one has become three Как один стал тремя, and how three become one. как три стали